Сема, иди ложись. Сема, скорее, давай, занимай место. Мы только тебя ждем. О, господи, боже мой, ложись. Добрый день, друзья! Очередное видео о наших 5 оценках, которые мы с вами вместе выбирали в Leroy Merlin. Но 4 из них мы выбирали, а одну я купила днем раньше. Прошло 2 месяца. И я вам показываю, что происходит с этими орхидеями. Напоминаю, что мы купили 2 орхидеи в хорошем состоянии, то есть не был потерян тургор у листьев, были неплохие корни в горшках. Ну, что такое неплохие? Они не были растущими. Они зеленые, не гнилые. Ссылочки на этот плейлист и там, где я рассказываю об этих орхидеях и о покупке, и о первых шагах, что я с ними делала, я, конечно, оставляю в правом верхнем углу экрана и под видео. И каждый примерно месяц я вам о них рассказываю, чтобы показать динамику роста. 3 из них, вот эти оценки, мы не обрабатывали абсолютно ничем. Здесь при поливе используется только чистая вода. Эту мы, конечно, ничего с ней не делали. У нее был маленький цветоносик, он дорос, распустился. И одна у нас орхидея совсем без корней, в горшке одни гнилые корни. Давайте смотреть, что происходит с орхидеями. Вот та орхидея, которую мы взяли 5-й, она распустила цветонос, цветочков всего 5, но орхидея, когда растит цветонос, она не растит корни, не растит листики. И если начинает растить, вот только через 2 месяца она начала пробуждать, раскукливать корни. Есть всего 2 маленьких корешка, которые начали расти в горшке. Сейчас найду, покажу. Вот здесь есть корень, который начал прорастать. И это говорит о том, что орхидея вряд ли дальше продолжит наращивать бутоны на цветоносе. То есть она полностью расцвела и в момент цветения может начать растить корни, даже может пойти расти листик. Но пока она цветет. Это прошел всего месяц, как она расцвела, поэтому отставим ее, пусть цветет себе спокойно и занимается тем, чем ей хочется, растит корни, может быть, и будет растить листики. Вот это была очень хорошая орхидея. Я имею в виду, не сама орхидея очень хорошая, а в хорошем состоянии. Ни одного гнилого корня. Ну, цветоносы, конечно, мы обрезали. Вот здесь остались палочки от цветоносов. Сейчас она засохла, можно ее подрезать. Это у нас орхидея номер 4. Конечно, она, посмотрите, как она невероятно растит корни и в горшке. Орхидею можно пересаживать. Я думаю, что на этой неделе я вам покажу ее пересадку. Я не обращаю внимания при пересадках ни на лунный календарь, ни на время года. Есть у орхидеи здоровые растущие корни, значит, ее можно пересадить. Хорошая орхидея, великолепно растет. Вот эти 2 орхидеи были приобретены лишь потому, что у них очень влагоемкий грунт. И часто вы говорите о том, что во влагоемком грунте сгнивают корни. Да, если его сильно заливать водой и не просушивать, может быть, корни и сгниют. Но если дать возможность просохнуть этому грунту и поливать только по краю горшка, даже в таком влагоемком грунте орхидея начинает растить корешки. Здесь,
здесь пошли. Я думаю, что на камеру видно, что вот эта часть горшка просыхает быстрее, эта часть сохнет дольше значительно. Но при поливе я в основном смотрю не на высохшие части грунта, а на корни. Но если здесь осталась еще влага в грунте, то и корни, они светло-зеленого цвета. А я поливаю корни тогда, когда они становятся серебристыми. И при том, что половинка горшка просушена, а половинка нет, я ее еще не поливаю. Но корни, он тоже растет от шеи великолепно. И если при покупке вот этого цветка номер 3 мы с вами видели какие-то корни в горшке, то при покупке цветка номер 2 никаких корней в горшке мы с вами не видели. Был единственный маленький корень вот с этой стороны. Орхидея торчит над грунтом, торфяной стакан вываливается из горшка. И даже такую орхидею можно не разбирать, не пересаживать, оставить все как есть. И вот результат. Она начала от шеи хорошо наращивать корни. И корни даже появились в горшке. А грунт такой же очень сильно влагоемкий. И какие у нее корни еще есть в горшке, нам не видно. Но при этом орхидея нарастила штук 5, наверное, новых корней. Прямо от шеи. И продолжается рост корней. Когда можно пересаживать такую орхидею? Я обычно говорю, что новые корни, которые начали расти у орхидеи, должны быть от 5 до 7 сантиметров. И тогда орхидею можно пересаживать. Вот эту орхидею уже можно пересаживать, а можно еще 2 недельки подождать, потом пересадить. Но я думаю, что я их по очереди так и буду пересаживать и показывать вам. И самая спорная и самая невероятная орхидея Савион, у которой было только 3 маленьких корня. Вот один, второй и третий. Корни по 3-4 сантиметра. Остальное в горшке сплошная гниль. Абсолютно все гнилые корни. Как бы я к вам его не повернула. Листья, теряющие тургор. И вот за 2 месяца орхидея вырастила 2 листа и 3 корня. 3 корня от шеи. И это единственная орхидея, которую я даже не намазала Максимом, а вот здесь была черная точка на основании. И вот эту черную точку я таким одним движением капнула в эту черную точку Максимом. Сработал ли это Максим? Ну, вряд ли. Хотя, может быть и такое. Но там настолько минимальное количество Максима, именно чтобы эта чернота не пошла дальше в саму орхидею. Для этого я это сделала. Но практически больше ничего. Никаких корневинов или ребавов для наращивания корней. Я больше ничего с ней не делала. Точно так же, как и все остальные эти орхидеи, но не по краю горшка. Я показывала в прошлом видео, что я именно эти 3 оставшихся корня почти каждый день просто брызгаю водой. И раз в месяц
Немного наливаю воды по краю. Больше ничего не делаю. Вот эти два листика, которые начали терять тургор, они остановились и в своем развитии, и в потере тургора. И вот этот самый удивительный лист, половина листа потеряла тургор и стала в такую гармошечку, а половина листа так и осталась плотной. Но в это время орхидея сначала выпустила один листик, он здесь треснул, потому что кругленький, видимо, ему раскрываться было сложно. И начала растить второй лист. Вот посмотрите, какая закономерность. То есть эта орхидея, ну как же назвать ее? Умирающая орхидея, у которой ни корней, ни листьев, за счет которых она бы могла возрождаться, не было. И вот за счет чего она выживает? Конечно, за счет листьев и за счет того, что мы ее не стали пересаживать. Вот если бы мы ее, видя эти корни в горшке, сразу начали обрезать гнилые корни, обрабатывать, ставить на реанимацию, мы бы с вами очень давно потеряли эту орхидею. А так она находится в своем покупном горшке. С какими там корнями? Гнилыми. Но гнилой-то это веломен, а вот этот основной стержень, корень, он каким-то образом все равно работает. И за счет вот этого всего, и за счет, конечно, какого-то минимального полива, потому что когда у орхидеи мало листьев, ей нечем испарять влагу. Поэтому полив здесь минимальный. Поэтому я и пробрызгиваю вот эти всего 3 корешочка, которые, как мне кажется, более или менее здоровые, плотные, но хотя бы на них веломен остался. Вот за счет всего этого она начинает растить новые корни и новые листья. Но так как у нее очень мало сил, а я ее не удобряю сейчас, я ей просто даю возможность выжить и нарастить корешки. Вот когда корешки будут подлиннее, как я говорю, там 5-7 сантиметров, тогда можно ее будет поливать с удобрением. И она начинает практически с нуля. Она начинает опять растить маленькие листики. Вот этот должен вырасти чуть больше, чем первый. Следующий чуть больше, чем второй. Эти листья она в конечном итоге отсушит, и из праха, вот из этого всего праха, она будет возрождаться. Вот такие орхидеи, такое стремление к жизни, такое жизнелюбие, что вот с такими корнями мы ее с вами восстановим. Вернее, даже не мы с вами, она сама себя восстановит. При этом мы не будем использовать никаких стимуляторов для нее. Просто чистая вода, хорошее освещение, тепло, наверное, любовь. Будем продолжать дальше наблюдать за этими орхидеями. Начнем с вами пересаживать их, смотреть, какие корни в горшке. Начнем, конечно, с хороших. Думаю, что начнем на этой неделе пересаживать. И если вам интересно продолжение истории об этих 5 орхидеях, подпишитесь на канал, нажмите на колокольчик, будут приходить оповещения о новых видео, вышедших на канале. Мы все с вами вместе сделаем и вместе узнаем, как чувствуют себя корни этих орхидей. И обязательно дождемся цветения. Пусть это будет через год, но обязательно вам это покажу. До новых встреч, друзья! Увидимся на канале.